Ты отлично справился. Но главное испытание еще впереди. А я все думал, когда же ты появишься? Я должен следить, чтобы ты выполнял свою работу, а не делать ее за тебя. Я доберусь до солнечного источника и без тебя, повелитель. Как знаешь. Но будь осторожен. Источник — это бассейн, наполненный мистической энергией. Эльфы черпают из него свою силу. Они будут защищать его до последнего. Думаешь, он знает, что ты мне помогаешь? Я полагаю, он что-то подозревает. Он привык не доверять никому и ждать худшего. А теперь соберись. Час моего воскрешения близок. Полегче! Вызвали. Ну что меня? Еще? Дела не ждут. Я полегче! Жду. Склоняюсь перед вашей волей. Вы забыли о нас, негодяи. Аутейломе. Она упорна. Она напоминает мне тебя, рыцарь. Заткнись, проклятый призрак. Смеет мне приказывать. Наконец-то. Во славу плети. Ты узнаешь, что такое боль. Фростморн жаждет крови. Ну что еще? Не завершено. Лорд Артес, похоже, эльфийка собирается вызывать подкрепление. Этого нельзя допустить. Ищите ее гонцов. Ни один из них не должен добраться до города. Да, повелитель. Исполню с радостью. Да, повелитель. Полегче. Наконец-то. Вот так-то лучше. Во славу плети. Я заставлю тебя страдать. Никто не смеет мне приказывать. Фростморн! Вот так-то лучше. Во славу плети. Вот так-то лучше. Во славу плети. Во конца в Сильвергард. Фростморн жаждет крови. Во славу плети. Наконец-то. Вот так-то лучше. Наконец-то. Постройка завершена. Горгульи, которых мы привезли из Нортренда, помогут нам обнаружить гонцов. На нас напали. Постройка Эх, завершена. Постройка завершена. Фростморн жаждет крови. Наконец-то. Постройка завершена. Постройка завершена. Моя кровь. Ваша воля исполнится. Говори, исследование глупец. Завершено. Склоняюсь перед вашей волей. Нужно больше золота. Спящий пробудился. Никто не смеет мне приказывать. Живые наступают. Легче. Вот так-то лучше. Мертвые ждут. Да хранит меня. Никто не смеет мне приказывать. Говори, глупец.
Жизнь за Нецуба. Исследование завершено. Стройка завершена. Наконец-то! Говори, глупец. Постройка завершена. Лучше. Чего желает мой повелитель? Да свершится предначертанное. Исполню с радостью. Никто не смеет мне приказывать. Где прольется моя кровь? Да, повелитель. Исполню с радостью. Да свершится предначертанное. Лорд Картес. Сильвана отправила гонца в Сильвергард. Исследование завершено. Постройка завершена. Постройка завершена. Полегче. Постройка завершена. Чего желает мой повелитель? Да, повелитель. Склоняюсь перед вашей волей. Постройка завершена. Постройка завершена. Жду приказаний. Стройка завершена. Исследование завершено. Ну что еще? Никто не смеет мне приказывать. Морн жаждет крови. Во славу плети! Во славу плети! Вот так-то лучше. Твоя душа принадлежит мне. Полегче. Фростморн жаждет крови. Ну что еще? Во славу плети. Лорд Картес. Сильвана отправила гонца в Сильвергард. Никто не смеет мне приказывать.
Исследование завершено. Говори, глупец. Исследование завершено. Легче. Ну что еще? Старший пробудился. Мертвые ждут. Он жаждет крови. Вот так-то лучше. Ну что еще? Исследование завершено. Тьма зовет меня. Какова воля тени? Мертвые служат тебе. Полегче. Ваше... Никто не смеет мне мертвые приказывать. Мертвые ждут. Зовет меня. Лорд Артес, Сильвана отправила гонца в Сильвергард. Тьма зовет меня. Спящий пробудился. Легче. Во славу плети. Мертвые ждут. Тьма зовет меня. Жду приказаний. Говори, глупец. Приступаю. Ну что еще? Легче. Фростморн жаждет крови. Ты узнаешь, что такое бой. Мертвые служат тебе. Ну что еще? Постройка завершена. Легче. Во славу плети. Ну что еще? Сильвана отправила еще одного гонца. Его нужно остановить во что бы то ни стало. Говори, глупец. Вот так-то жду лучше. Жду приказаний.
Ну что еще? Смеет мне приказывать. Мертвые служат тебе. Полегче. Говори, глупец. Нужно больше золота. Какова воля тени? Во имя короля мертвых. Полегче. Во славу плети. Наконец-то! Во славу плети! Говори, глупец! На нас напали! Полегче! Ну что еще? Жду приказаний. Мертвые ждут. Жду приказаний. Сильвана отправила еще одного гонца. Его нужно остановить во что бы то ни стало. Мертвые служат тебе. Полегче! Мертвые ждут. Говори, глупец. За короля мертвых. Фростморн. Да, полежи. На нас напали. Что еще? Вот так-то лучше. Наконец-то! Говори, глупец. Во славу плети. Нужно больше золота. На нас напали. Никто не смеет мне приказывать. Ну что еще? Говори, глупец. Вызвали меня. Никто не смеет мне приказывать. Во славу плети. Приступай. Ну что еще? Вызвали меня. Приступаем. Спокойствие, только спокойствие. Сейчас я вас настигну. Говори, глупец. Я жду. Ну что еще? Сильвана отправила еще одного гонца. Его нужно остановить во что бы то ни стало. Полегче. Ты узнаешь, что такое бой. Говори, глупец. Вызвали меня. На нас напали. Ну что еще? Полегче.
Я заставлю тебя страдать. Фростмор! Где прольется моя кровь? Говори, глупец. Чем могу помочь? Да, господин. Придется драться. Ну вот, меня убьют. Чего? Да, мой друг. Чем могу помочь? Да, мой друг. Чем могу помочь? Приступаем. Полегче. За короля мертвых. Да, мой друг. Никто не смеет мне приказывать. Вот так-то лучше. И не надейся на быструю смерть. Ты узнаешь, что такое боль. Лорд Артес, Сильвана отправила гонца в Сильвергард. Мертвые служат тебе. Я преклоняюсь перед твоей отвагой, эльфийка. Но игра окончена. Значит, я буду драться с тобой, палач. Один на один. Ауре энтелува. Покончим с этим. Я заслужила быструю смерть. И не надейся, твоя смерть не будет быстрой. Нет, ты не посмеешь. Говори, глупец. Во славу плети! Полегче! Я жажду служить, да свершится предначертанное. Нужно больше золота. Ну что еще? Они ждут. Полегче. Фростморн жаждет крови. Ваш ход. Никто не смеет мне приказывать. Говори, глупец. Лорд Артес, гонец добрался до города. Нужно готовиться к обороне. Говори, глупец. Фростморн жаждет крови. Вот так-то лучше. Мертвые ждут. Ну что еще? Постройка завершена. Во славу плети. Наконец-то. Вот так-то лучше. Наконец-то.
Фростморн жаждет крови. Вот так-то лучше. Живые наступают. Какова воля тени? Никто не смеет мне приказывать. Постройка завершена. Говори, глупец. Ну что еще? Твоя душа принадлежит мне. Говори, глупец. Во славу плети. Вот так-то лучше. Ну что еще? Я заставлю тебя страдать. Наконец-то! Говори, глупец. Полегче. Твоя душа принадлежит мне. Фростморн жаждет крови. Вот так-то лучше. Во славу плети. Вот так-то лучше. Во славу плети. Где прольется моя кровь, да свершится предначертанное. Ждут. Кого? Кого? Что там у тебя? Исследование. Ну что, уставился? Друзья познаются. Никто не смеет мне приказывать. Что там у тебя? Что надо? Видишь, полегче. Мой топор. Исследование завершено. Воля тени. Мертвые ждут. Какова воля тени? Ты призвал меня. Ну что еще? Вот так-то лучше. Мертвые служат тебе. Что надо? Полегче. Фростморн жаждет крови. Жду приказаний. Никто не смеет мне приказывать. Мертвые ждут. Ну что еще? Мертвые служат тебе. Говори, глупец. Мертвые ждут. Такова воля тени. Видишь, твой поблок. Живые наступают. Вот так-то лучше. Никто не смеет мне приказывать. На нас напали. Ну что еще? Живые наступают.
Каюсь перед вашей волей. Никто не смеет нас наказывать. Она... Говори, глупец! Никто не смеет мне приказывать. Постройка завершена. Мертвые ждут. Трепещите, враги пледи. Говори, глупец. Мертвые служат Никто тебе. Не смеет мне приказывать. Да хранит меня тьма. Говори, глупец. Фростморн жаждет крови. На нас напали. Полегче. Какова воля тени? Говори, глупец. Наконец-то. Никто не смеет мне приказывать. Мертвые ждут. Говори, глупец. Мертвые служат тебе. Никто не смеет мне приказывать. Я жду. Жизнь за Нерзула. Наша воля исполнится. Что еще? На нас напали. Приступаем. Постройка завершена. Стройка завершена. Стройка завершена. Приступаем. Я жду. Что сделано? Никто не смеет мне приказывать. Ну что еще? Видишь мой топор? Никто не смеет мне приказывать. Ну что еще? Говори, глупец. Вот так-то лучше. Смеет мне приказывать. Ну что еще? Я жду. Никто не смеет мне приказывать. Враг скоро иссяк. Ну что еще? Говори, глупец. Фростморн жаждет крови. Вот так-то лучше. Ну что еще? Фростморн жаждет крови. Я...
легче. Вот так-то лучше. Жители Сильвергарда, я предложил вам сдаться. Вы отказались. Так знайте, что сегодня ваш род исчезнет с лица земли. Сама смерть явилась в обитель эльфов. Восстань, Кел-Тузет. Ты нужен королю мертвых. Я перерожден, как мне и было обещано. Король даровал мне вечную жизнь. Я выполнил свою часть сделки. Ты готов рассказать мне о повелителях ужаса? Конечно, но не здесь. У них повсюду есть глаза и уши. Нам нужно найти безопасное место.